всем привет! И сегодня засниму видео, оно будет полезно для всех автолюбителей. Те, кто чаще всего сталкивался со стуком в рулевой рейке. Сегодня я поменяю капролоновые втулки, покажу, как вставляется, какие втулки, даже покажу чертежи. Давайте приступим. Покажу машинку. Машинка Toyota Corolla 120-121. Двигатель 3ZZ-FE. Так, ну пойдемте. За качество съемки простите, потому что снимал я все в одного. Все вот это вот, всю приблуду. Объяснять, надеюсь, не надо, как это все снимается. Снимается это все легко. Просто нужно уделить немного времени. Так, все, мы это сняли. Все это вот так находится все снизу. Вот это у нас рулевая. Вот это сама рулевая рейка. Гладенькая, повреждений никаких нет. Даже есть заточка. Чувствуется, что цепляет. Так, вот смотрите. Сюда я вставлял второпластовую втулочку. Она у меня подразбилась. Буквально вот на гравийке чувствуется, что небольшие побрякивания. Буду я все это дело снимать. Так, все это вытащил. Здесь у меня тоже находится капролоновая втулка родная еще. Я еще на родной так и ездил. Ее я не менял и менять, я думаю, не буду. Посмотрим, как все это будет разбираться. Так. Вот смотрим. Смазку все это уберу. Все нанесу, все свежее. Так, у меня вот есть вот такие модернизированные втулочки. Вот смотрите, вот это у меня правая. Сюда специальные резинки бензостойкие наделал. Но также вырезал паз, заказывал у токаря. Это у меня левая. Опишу, почему я не сдаю все это в сервис. В сервисе, как вы знаете, все делают это от балды. Вряд ли кому-то захочется заковыряться с моей машиной так, как я могу с ней заниматься сам. Поставить качественно все прикрутить, докрутить. Ну, что мне вам объяснять? Сами все прекрасно понимаете, как в сервисах все это делают. Вот эта работа в сервисе стоит от 7 и выше. Втулки они предоставляют свои. То есть они либо их вытачивают, либо они заказывают. Ну, я уже свои размеры знал. И поэтому я заказал у своего знакомого токаря. Кстати, большое ему спасибо. Дядь Саша хороший мужик, вот такой вот. Так, что могу сказать? Рулевая рейка новая, ребята. Новая стоит она от 15, если заказывать с Владивостока, ну, примерно от 15 и даже бывает выше. Вот это вот вся приблуда мне обошлась вообще в копейки, по идее. Просто все сам это сделаю, соберу. Вот она, наша старая втулочка. Вытащил я ее. Зазор этот был для того, чтобы воздух проходил. И для того, чтобы ее втулку эту свободно можно было вставить. Поэтому для этого такой зазор и есть. Прорез точнее. Она второпластовая. Она уже износилась с порядком. Так что на 40 с лишним тысяч хватило ее. Вот она, капролоновая втулочка. Ее я также вырезал. Все то же самое. Но немножко, как я сказал, модернизировал. Здесь будут резиночки две. Так, и здесь сделал прорезь. Не прорез, как здесь вот. А сделал просто прорезь. Для того, чтобы воздух также выходил. Нужно это для того, чтобы, когда у нас идет вращение руля либо влево, либо вправо, у нас пыльники не всасывало в себя. И это уже я про это столько прочитал,
что такое возможно и такое бывает. Так, все, буду вставлять, смотреть. Окончательный итог. Все покажу. Вставил эту втулочку. Немножко я доработал, чтобы она входила плотно и сильно не шоркала. Так, сейчас я протру, подожди. Так, ну вот смотрите, сама втулка, она вообще плотничком встала. Если вы сделаете очень туго и от руки она у вас не будет ходить, то в итоге вы когда все это поставите, начнете выезжать с гаража, у вас просто-напросто руль возвращаться обратно не будет. Поэтому делаем это плотно, но не сильно туго. Ну вот, сейчас я буду собирать все это. Все это дело собирать. Все стоит она на месте. Все плотно. Все хорошо. Так, вот это мы вставили. Все. Это вращается от руки. Даже вот с этой втулочкой вращается немножко с натяжкой, но втулка, естественно, со временем разработается. И, по крайней мере, я избавлюсь от этих стуков, которые чаще всего встречаются на таких Короллах, потому что это болезнь у них с рулевыми рейками. Перечитал столько информации. А размеры, кому втулки нужны, естественно, я выкину в описании. Размеры именно кузова по двигателю. Все это покажу. Ну, естественно, размеры могут и отличаться. Потому что износ втулки, износ рулевой рейки у всех может быть разный. У меня, по крайней мере, честно я скажу, я взял просто по названию машины, посмотрел эту втулку, то есть не замеряя ничего, просто поехал к токарю, все мне сделали. Я ее поставил, а она у меня пошла как родная. Естественно, чуть-чуть доработать пришлось. Все вы видели, что я там вырезал, чтобы она туда влезла. Но это без этого никак. Ну вот такая вот у меня небольшая приспособа. Ну, конечно, вот этот ключ, типа спецключ, который многие где-то заказывают. Ну, в принципе, у меня все с этим ключом все получается. Помимо этого, я могу, допустим, залезть спокойно под машину, допустим, заехать на яму. Если у меня с этой стороны, с левой стороны начинает постукивание, то просто я подлезаю под машину и потихонечку протягиваю, расконтрагаиваю, начинаю протягивать. Буквально там чуть-чуть протянул, законтрагаил, все, стук уже с левой стороны пропал. С правой стороны его на дольше хватает. Все это дело я протягиваю. Так. Протянули. Посмотрели. Ага. Вот у меня немножко протянули. Начали смотреть. Ага. Идет немного с натяжкой. Значит, немножко нужно растянуть, открутить. Так. Вот. Законтрагаиваем.
вся разъехалась по сторонам в вращающемся механизме. Ребята, смазку можете использовать любую. Что литол, что шрусовый там. Какая разница? В принципе, это смазочный же материал. Я использую смазку для высоких температур. Ну, это все, что сейчас под рукой на данный момент оказалось. Ничего страшного. Смазочный материал тот же самый. Может быть, по температуре отличается. Сейчас еще раз. Так. Опять разошлась смазка, все нормально. Сейчас я буду ставить все рулевые тяги, наконечники, все на место, вставлять, закручивать все. Так. Потом буду все это обратно закидывать, выставлять. Попробую, скажу свои впечатления, как это все будет. Так как я на данный момент делаю все это один, мне, конечно, будет немножко потруднее. Но ничего, процедура не первый раз, делаю я уже второй раз. Так что работа этого стоит. В сервисах, сами знаете, в сервисах вам и накрутят, и неизвестно, что накрутит, и как накрутит, и ценник накрутит, и будете потом ходить возмущаться. Поэтому сделай сам. Все, вот так выглядит все это в сборе. Собрал пыльники, все затянул, хомутами обтянул. И вот еще один такой момент. Когда будете ставить на стабилизаторе, расслабьте болты, будете все это, а когда обратно вставлять по месту, закрутили все, поставили машину, колеса все поставили, машину опустили на колеса, потом из-под низу подлезли, сюда вполне возможно подлезть, будете крутить это, закручивать в полоборота, но вы все-таки закрутите и обожмете вот эти вот втулки стабилизатора, и она примет свое положение уже. Для чего это нужно? Явно кто-то сталкивался с таким стуком. Допустим, вы едете, с скрипом, точнее, как диван иногда скрипит. Едете, наезжаете на лежачий полицейский, и у вас происходит поскрипывание именно на лежачих полицейских. Такой неприятный скрип. Смазывать сразу, я скажу, это бессмысленно. Хватает на неделю. Смазали, дождь прошел, либо на лужу наехали. Сюда все подлетело, опять начало скрипеть. Лучше купить качественные втулки. Можно даже вот этот подрамник не снимать, если, допустим, вы меняете эти втулки. Просто-напросто вы раскручиваете, не снимая, раскручиваете, снимаете вот этот вот обжимной, потом вставляете эти втулки, ну и дальше по ходу дела. И все это нужно делать на опущенной на колеса машине. Ладно, буду все это обратно вставлять. Расскажу вам свои впечатления, как все это выглядит. Ребята, кому нужна помощь, задавайте вопросы в комментарии, все отвечу.